Пару слов про ваш контест. Пару слов. Прекрасно, Да ничего, ребята приехали с разных уголков Украины. Вот, поучаствовать в сегодняшнем контесте. Надеюсь, всех порадует, для всех старался. Набрал кучу призов, кучу спонсоров и тому подобное. Поэтому все будет четко. Главное, чтобы сегодня без скорых обошлось. Примерные правила объясни. Не, правила не буду рассказывать. Так, всем привет еще раз ребята, я рад что вы приехали, все поддержали мой контест, вот, поздравляю вас с первым днем лета, надеюсь сезон этот будет хороший, будет все мирно и дружно, вот, и сегодня все покажут как вы катаетесь хорошо, насколько вы сильные райдеры, давайте немножечко пошумим. Ребята, смотрите, будет два заезда, делимся по четверкам по списку в таблице. На каждый заезд одна минута. Используем весь парк. После того, как отъездили заезд, сидите, отдыхайте, едет, едет следующий человек по списку. И потом, когда четверка заканчивается, заново эта четверка начинается. Все всем вроде понятно? Если вопросы есть какие-то, спрашивайте. Нет, стоячь за меня. Да какую скорую вы сегодня баловались? Да, Пацаны, тут только рок-н-роллы. Да. Давай. приехали, для меня было очень важно это организовать. И в большем случае я делаю это в основном для райдеров, потому что, к сожалению, у нас в стране идет война и мало движа происходит. И если он происходит, то не всегда он такой насыщенный. И мне хотелось сделать, чтобы и призы были достаточно крутые, и людей было достаточно много. Ну и в целом всем эта движуха понравилась, да, все получили какую-то атмосферу. Так что всем огромное спасибо, кто принял участие. Вот. Что приехали издалека. Всем очень сильно благодарен. Сейчас я включаю телефон. Кто-то а, у меня рассортированы места с э, подарками. И сейчас я буду называть людей. Будет получать свои подарочки. Пацани, секунду, паузу. Хочу подякувати доньку за те, що він все організував. Я думаю, ви погодите, що все було дуже круто. Не було ніякої каші, все було продумано і давайте за це попладуємо. Можна ще сказати. Ребята, компліменти. Там грязно, Після себе. Да, Уберем, чтобы тут было все чисто. Как да, мы сюда да, приехали, да. так мы отсюда уедем. Кто не приберет, то того актив поганый будет. А, <свят> я, я не вы Еще я, конечно, один момент, ребят. Мы мы uh, короче, я уверен, не все хотят <свят> делать быстрик на стриту. То есть после вот этого награждения просто кто, кто будет три сделать, ко мне заедете, запишите, чтобы мы ноги не держали. Поэтому мы немножко процесс ускоряем, ибо все одно ну, очень сильно затянулось. Вот. Так, девятое место. Паша Спейсер. О -о -о -о! Сейчас. <натолк Touhou> а, смотри, очень сильный ран, очень хорошо катался ну, а, но немного грязновато, ]잖아요. то есть да, некоторые трубки убирался, из-за этого немножко меньше баллов, чем у других, но от других не сильно далеко отстает. То есть пошел Спасибо, что приехал, старайся, развивайся, с каждым годом ты лучше, потому что я видел, в том году ты катался, было намного хуже, чем в этом, ты очень сильно прогрессируешь, ну и видно было, переволновался, потому что с бэкфлип ты делал на раскатке тупо все попытки, а в кубинке, когда начал делать, ты 4 завалил. Все, так, барпадик, э, барпадик 5 пек. Пацани, помітьте, що я круто, Даня продумав, що навіть за дев'яте місце я да. да! А то, що значки, блядь, у вас на рюкзаках. Так. Женя да. Васикері райдер за восьмое место Женя Чернай. <звук> Оттуда с чистотой катания и одновременно он использовал весь парк. То есть он как и в стриту покатался, так и в пул поездил и сделал там трики, которые другие ребята не делали. А что катание на чейсковка схожи трошки? На чей сховка трошки схожи. Он сам он похож на чейсковка. Он больше найти. Так. Ну и нет. Ветталь. Ветталь. Прокопенко. Артем. Если бы не я думаю, бы первые замерли. я просто не хватило от времени стабильности. То есть, стабильность чуть пропала, но больше не Вот. Поэтому за седьмое место тоже Бархатик. Спасибо. Вы очень крутые, что там дали. шестое место. Корниенко Кирилл. Хорош! А он говорит, это, так, это мой ученик, который катается полтора года. И у него может быть не совсем много сильных трюков, но за полтора года, я думаю, сделать трех убит и чисто на амплитуде кататься, это достойно уважения. Да, трешка вип тупо на флэт. катался да, попытку без падений. То есть да, первый да, где-то заборон, а второй откатался идеально. То есть поэтому за шестое место педали. Кирилл Касаев. Давайте, кто с призами, вот тут рядом становитесь. Кирилл Так, пятое место. Богдан Вельховельский. Окей, окей. Очень, очень серьезный ранг, всегда необычное катание. Вот, если бы больше использовал кулак, я думаю, было бы больше, потому что тех на много, но не все использовалось. Поэтому пятое место, и это футболочка беленькая Сирин. Е, я как раз черное ебу добила. О, прикольно, прикольно. Четвертое место у нас, и здесь эмиссия, который, к сожалению, уехал, очень сильно дал флип-флип, много там сильных трюков и достаточно были амплитудные, то есть прям амплитуда конская, поэтому я ему отправлю подарки, либо опаздывал на автобус, тоже похлопаем. И на третье место, очень был сложный выбор, прям сильное катание между двумя райдерами, и они прям боролись, потому что у одного было очень сильное жесткое катание, у второго более и стильное, и техничное. И маленькую разницу, буквально в один балл, Дима Зайцев занимает третье место. Yeah! Третье место, лонг э, отсиренное, красненький. И... Если, если не сложно, распечатай, покажи, какой лонг. Без проблем. Лонг вообще крутой, наверное, самый креативный такой. Мне краску ють. Ничего, ничего. Я тоже тут. Бабки не я. проблема. Давай. Лонг сзади крутит. Пацаны, от себя хочу сказать, что всем дякую за підтримку, она для меня была очень важна, я на максимум старався, вижу, что вы тоже, и всем реально респект! Так, второе место, недалеко не ушел от Зайцева, но очень стильно, очень серьезно откатался. это Вадим Свичук! За да, второе место он получает э, седло. О, Ну и первое место, самый жесткий райдер, очень жестко нагасил, и в парке покатался, и стриту раздал, ну тупо, блин, я, я не знаю, переплюнул Стиви Чарчилля, я уверен. Поэтому Вова, Алексюк, самый важный приз — это рулет. Так, а что? Если он ничего не было, мы все тут разом, крутая атмосфера, рухаемся дальше. Спасибо.